Как я ухаживаю за стиральной машинкой, чтобы она не ломалась и долго прослужила. Примерно раз в месяц мою лоток для стирального порошка, убираю всю накипь, налет, все хорошо прочищаю и вытираю насухо. Особенно сверху, там часто не замечают грязь и бывает даже плесень. Но чтобы помыть барабан, использую специальные таблетки. В такой упаковке 12 штук, 2-3 таблетки на один раз очистки. Я включаю на 90 градусов, потом оставляю замачиваться на 3 часа и после ставлю на продолжение режима. Такие таблетки убирают ржавчину, грибок, плесень, налет, бактерии и весь неприятный запах. Артикул на таблетке я обязательно оставлю в описании.